Вот я первый раз пришел на выборы, и, знаешь, как-то ничем меня не зацепило. Я думаю, это какое-то торжество. Ну, что-то не зашло мне, честно. А сейчас как прокомментируешь результаты, которые сейчас? Кто там на первом месте Зеленский, потом Порошенко, да? А как я должен прокомментировать? Ну, твоих... Честно, меня это, ну, ну, не волнует никак вообще. Ну, вот серьезно. Во втором туре пойдешь голосовать? Да, пойду. люси за кого? Ну, да, вот так же самое. Мама сказала, за кого голосовать, я и пойду. Два кандидата. Конечно. Вот. Кому предпочтение больше, кто же что больше пообещает, того больше и послушает. Я хотел за другого, но он мало-мало набрал. Ну ничего. А так вообще идет суд. Во втором туре за кого будете голосовать? Ну только не за Юлю. Чтобы она туда никак не пролезла. А там посмотрим, кто там выйдет. А, ну, тут очевидно, за кого всі голосують. А за кого ви? Явно, не порох. Я голосувала не за Коломойського. Ну, і я дуже здивувалася, що, що серед молоді так же вчити лініст. Це ж що таке Зеленський? Це ленінська кухарка. Це ленінська кухарка абсолютно ноль. Оце вилізли із інтернету. да, никто не думает, ни про державу, ни что будет с державой, ни как будет не. Вот давайте, давайте, это ужасно. Калмыцкий стал президентом, будет дергать за ниточки – это катастрофа. Хотя, конечно, народ дуже озлобленный. Меня тоже <связь>, робили опрос, когда я вышла, за кого голосовали. Я говорю, я голосовала против Коломойского, против Путина, матюкалася, но голосовала за э, э, Порошенко. Ну, естественно, Порошенко надо на задний план подальше удалять. Вот да, и все. Почему именно? Ну, так с такой агрессивной политикой у нас политика такого не было. Это страх и ужас, а не политика. Да. голосовал конечно так. за зеленского да. Да. да довольно да конечно вообще супер а почему потому что хочется какое-то изменение украины чтобы было может молодой такой <сх> молодой такой хороший ну приятный он вообще как человек очень хороший вообще ну я не знаю зеленский мне кажется с него президент честно говоря никакой но ну, он может он и хороший и президент за президента еще маленького роста. Честно говоря, это мое мнение. Ну как? Отвратительно. Народ наш не готов к переменам. Ну, за кого голосовали? За кого голосовали? Странно, что народ голосовал вообще за какие-то Бойко, Юли и все прочее. Ну что, я поддерживаю президента, правильной дорогой идем. Шо? Не уверен, что Зеленский сможет выступить вон, как выступил Порошенко. Вот и все. Поэтому печально от того, что народ не понимает, куда мы должны идти. И все. Я простой человек, простая украинка. Я очень уважаю философа Сковороду. Он ходил босиком, он был веселым, бодрым, но голодным. Он не сдавался власти. Я считаю, лучше быть голодным, но веселым. Так что я за Зеленского. Нормально. Жить не попал, слава богу. Я имею в виду Порошенко. Попадет другой. Зеленский попадет. Выборы как выборы, как обычно. Ну, как я... обычно. Выборы. Хотелось бы лучшего, конечно. Но для нас очень важно, что мы избавили самое главное от главного Добавить. человека, который принес очень много нехорошего в Украине. Ну а дальше посмотрим. Мы уже старики. Вам решать да, судьбу хорошо, Украины. Ребята, да. Было, да. Нам лишь бы пенсии добавили еще И немножко. Не и не забирали, а так да. Так, все нормально. Так все нормально. Ну, прошли два достойных кандидата: ну, Зеленский и Порошенко. За вот, кого вы голосовали? За Зеленского. Мне кажется, будет Зеленский президентом, потому что отрыв у него большой. Вот, А за бывших кандидатов, которые уже раньше баллотировались, как-то не хочется голосовать. Ну лично я да, потому что другие кандидаты, которых я хотела поддержать, их не было в списке, поэтому методом исключения вот такой был мой выбор. Я хотела проголосовать за Андрея Садового, как бы я решила, что это очень достойный кандидат на пост президента, но так как его не было в списке, поэтому мой выбор спал так. Зеленский лучше, чем Порошенко, И все. Это уже в это, хотя должен был бы, конечно. Если бы Бойко выиграл, было бы лучше для страны. За кого? Колы... Я не сижу за политикой. Не ходили голосовать? Не, не ходил. Не знаю, не ходил на выборы. На что они мне нужны эти выборы? Я на них не ходил, никогда и не ходил. Я не знаю, я даже не голосовал. Ну, слышали, кто сейчас вообще? Зеленский. А вы как относитесь к этому? Мне все равно. Во втором туре пойдете голосовать? Не знаю, все будет время. Было бы время, проголосовал бы, так дела. Фактически, я не вижу, что действующий президент может победить. Отрыв очень большой, 16%. И те люди, которые голосовали не за него, они не будут голосовать за него, потому что там совсем ну, диаметральные взгляды просто. Вот это я могу сказать, что я сам голосовал за Зеленского. никого не стесняюсь и вижу в этом перспективу новую какую-то для Украины. Потому что человек оторван от тех элит, человек оторван прежде всего от системы, Зелинский имею в человек, пришедший с системы, обязан работать по законам системы. А законы системы таковы, что если ты хочешь, чтобы тебя не трогали, никого не трогай. Вот и все. А я еще не знаю, кто победил. Ходили голосовать? Да. За Порошенко. Ну, а потому что больше не за кого, не не за же этого, этого Зеленского, больше не за кого. Люди так считают, потому что они не удовлетворены тем, что сейчас есть, поэтому хотят что-то нового и такой вариант как Зеленский, может, они думают, надеются, что а, поможет им жить лучше. Ваше мнение, как поможет, не поможет? Но я считаю, что каждый народ заслуживает на такого президента, который есть. Потому что все исходит от нас изначально. Если мы поменяемся в нашей голове, у нас поменяется руководитель. Сейчас же Зеленский лидирует. Ну, что очень странное настроение. За ним же, как бы, получается, есть ли у него команда и как он себя поведет. То есть это еще вопрос. Ну, я за него не голосовала как бы я рада, я очень надеюсь, что это как бы правильный выбор, что вот то, что он говорит, то, что он оптимист, он как-то выведет нас с этого кризиса, большие надежды. Но что за ним стоит, знаете, это просто вопрос. Не все можно говорить слух. Так что посмотрим. Дай бог, чтобы Украина выбралась из этой ямы.